Листья желтые ветер колышет, на березке у нас за окном. Видишь, ссора уходит неслышно, пряча гордость за белым стволом. Подступает холодная осень, наш очаг переполнен теплом. Через край, чересчур. Кто-то спросит, а не страшно погаснуть потом? Что есть мера, когда одно сердце так упрямо стучит на двоих? Его сила, подобная вере, обращающей грешных в святых. И чем больше тепла в эту осень излучает пространство души, тем ценней любоваться березой с нашей кухни по имени Жизнь.